Эх, вот мы и снова решили посидеть у костра. Ага, а меня убрать не хотели. Но кто костер разжигать будет? Ну, естественно, ты, потому что только ты у нас тут единственный, кто дышит огнем. Ха. Арса с нами нет. Да, кстати, сейчас с нами Васек. Здорово. Ну, потому что хоть этого приставучего Арса с нами нет. Но зато ты тут откуда-то появилась. А тебя мы вообще в наш поход не звали. Ой, да ты просто не завидуешь, потому что я красотка, а ты какой-то странный мутант. Чё ты там вякнула? Этот мутант сейчас тебе на шашлык. У тебя, кстати, хвост горит. Ха-ха-ха. Так я тебе прямо поверю. А, горит хвост! О, спасибо. В случае с Арсом я натренировался и взял с собой огнетушитель. Так вот, скоро уже все равно день, мы тут полночи сидим. В общем, рассказываем страшные истории. На этот раз я. Арс опять на 3 месяца лег в больницу. Не на 3, а на 4. Нет, даже на 7. Потому что Леолис скинул его с кроватью с 12-го этажа. Ну вот, ну что, он просто храпел. Ой, не храпел, а говорил во сне. Идиоты. Ладно, Леолис, разводи нам костер. Итак, моя история называется «Болото». То, с которым вы с Арсом постоянно шастаете, заткнитесь. Короче, 2 молодых парней бродили ночью по лесу. И вдруг они наткнулись на старое замшелое болото. Один из них сказал: «Эй, давай проверим, что там. Вдруг там какие-то существа обитают, которых ты любишь». «Ну окей», — сказал другой. Они ступили на это болото и прошли. Но лучше бы они этого не делали. Почему? Да вот потому что то, что произошло с ними дальше, я никому не завидую. В воде болотной показалось какое-то движение. Опасное движение. Будто рыба плавала в болоте, как в воде. Не, ну болото даже, конечно же, есть вода, но не такая вода прикольная для рыбьего обитания. И вот, перед собой эти 2 парня увидели 2 рыбьих плавника. Они ничего не успели, как нечто выпрыгнуло и поглотило их. На следующий день их останки нашли, но, правда, еще и с одеждой. Почему с одеждой? Я не знаю, чудовище ее не переварило. Ах, болотный монстр, все по сценарию. Это не просто какой-то там болотный монстр. А кто это тогда? Так, стоп, АТВ, ты отписываешь Юратода? Конечно же Юратода. А ты знаешь еще одну рыбу, которая плавает в болоте? Вообще-то нет. Я знаю зато Биатода, который плавает в снегу. В общем, полиция расследовала это дело, но не нашла никаких маньяков. Апчи! Ха. А, идиот, ты что натворил? Мои волосы горят. Лёлис молодец. Да, всегда пожалуйста. Дебил, у меня волосы горят, а? Подушить? Нет. Пусть получит свое. Заслужила за то, что судила людей по внешности. Да ладно вам, это же просто все безобидное. А вы мне подпалили голову. Ха-ха, так тебе и надо, лохушка. Ладно, потом. Может быть, вы уже расскажете? С радостью. Так вот. Полиция искала, но не нашла никаких доказательств. Тогда обратились к охотнику на демонов, так сказать.
он пришел на это болото. Но это был не настоящий охотник на демонов, потому что его быстро сожрали. Но полиция на этот раз увидела чудовище и описала его так. У него было 6 плавников, 2 сбоку, 2 внизу и 2 наверху. Была тупая голова, но еще был хвост. Да, у этой твари был хвост. Оно сожрало того охотника на демонов и уплыло, сказал он. И ему никто не поверил. Тогда он отправился вместе с местными учеными на то самое болото сфотографировать этого монстра. Конечно же, они практически ничего там не увидели. Команда думала уже возвращаться домой, но то, что произошло дальше, словами не описать. В них полетел огромный ком грязи. Того ученого этот ком грязи завалил. А вот что с полицейским? О, он снял это чудовище на камеру. Это была гигантская рыба с 6 плавниками, с затупленной головой. И оно швыряло грязь. То есть рыба из говна? Соткнитесь. Короче, рыба поглотила этого полицейского. Тот фотоаппарат с видеокамеры нашли. С тех пор на болото больше никто не суется. Все говорят, что это все крокодилы. Но на самом деле не в крокодилах было дело.